И перед началом просмотра этого видео я бы вам хотела сказать, чтобы вы подписались на мой канал. Ведь я очень стараюсь редактировать для вас видео по 2-3 часа, а они набирают очень мало просмотров, подписчиков и лайков. Ведь вам это не сложно нажать на кнопку подписаться, а мне приятно. Надеюсь, что вы меня поняли. Приятного просмотра! Всем привет, и меня зовут Лера. Вы на моем канале. Это видео будет очень суперское, так что приятного просмотра. Всем доброе утро. У нас сейчас вот столько время. Вот, я проснулась еще в 8, но потом опять легла спать и проснулась в 10. Извините за мой голос и за мой беспорядок на голове, потому что вот так вот. Вот так вот я одета. Обращайте внимание на зеркало, я потом когда-нибудь его помою. Я в папиной одежде такая вся топовая. Вот. Такие вот, в общем-то, дела. Умываться и делать макияж. И да, извините за плохое освещение, потому что в бане освещение не очень. Сейчас мы будем наносить с вами гель для умывания. Для комбинированной и жирной кожи. Ну, у меня, в принципе, не жирная кожа, но все равно я им пользуюсь, потому что он очень хороший. Здесь, как вы видите, его достаточно так мало уже. Вот, гель с мятой. Он у меня вот так вот не брызгает, я не знаю, как правильно говорить. Вот, он только откручивается, и то есть вот такими вот движениями я его наношу. Но бывает вообще как надо на руки выливать, распенивать и уже на лицо. Так что сейчас мы это с вами сделаем. Я уже его нанесла на руки, добавила воды, сейчас мы с вами распениваем. Надо, чтобы получилось вот так. Это все наносим, а так вот у нас получилось. Сейчас мы это будем смывать. Такими вот движениями я умылась, и с лица, вот как вы сейчас видели, я вот так вот делала, промакивала воду, так скажем, вытирала. Вот, и просто посмотрите, как очистилась кожа. Это очень заметно. Она стала белая и очистилась. Это круто. Теперь мы будем с вами наносить тоник для лица. Он с витаминами, ну как тут написано, розовая вода. Для чувствительной и сухой кожи. У меня сухая кожа, потому что, я не знаю, она все время облазит. Будем сейчас с вами наносить. Теперь мы ждем, когда впитает этот тоник для лица, потому что лицо у нас еще влажное. И после того, как впитался тоник, мы с вами наносим сыворотку для лица. Она мне безумно нравится. Здесь ее очень мало, надо будет еще купить. Там они разные были, но я взяла вот именно эту и не пожалела.
Как мы нанесли сыворотку, будем делать массаж лица. Тут у меня есть инструкция, потому что я, как снимала видео, делала массаж, мне одна девочка под комментариями написала: ты делаешь неправильно. Будем, если ты смотришь это видео, по твоему методу делать. Как ты говорила, читать на упаковке. Я не знаю, правда, почему ты так подумала, если я делала все правильно. Ну, погнали. Еще, так скажем, я люблю, чтобы на моем лице были не щеки, а, так скажем, вот эта вот часть лица вот так вот выделена. И я беру и вот такими вот движениями прокатываю вот эту вот и вот эту часть. А может быть, не предназначена для того, чтобы катать так нос, но я делаю вот так, чтобы как бы нос был ровно, но он у меня и так ровный сам по себе с рождения, но я все равно это делаю, потому что эффект просто пушка. Вот просто посмотрите, как он стал красный. Как для меня, вот просто это круто. У меня он сам по себе ровный, красивый нос. Еще я делаю вот такие вот движения, чтобы не было второго подбородка. У меня, как видите, его нету, но на всякий случай я так делаю всегда. И сейчас мы будем накладывать патчи для лица, ну, то есть для глаз. Прошло где-то примерно 6 минут, и давайте их снимать. Эффект просто бомба. Ресницы, как вы видите, у меня накрашены. Вот такой вот макияж, так скажем, мой повседневный, именно так я хожу. И сейчас мы с вами приступаем к завтраку. Ой, девочки, завтрак у нас просто отпад. Такой вот арбуз. Лето закончилось, а мы едим арбузы. Ну, какой-то необычный, совершенно другой. В общем-то, я позавтракала, только поела арбуз и все, потому что я не хочу. И сейчас мы с вами одеваемся и идем до моей бабушки в больницу, потому что она лежит в больнице, и мы хотим ее сходить проведать с моей сестрой. Класс. Мы такие идем, вот, почти дошли. Идти на эту гигантскую елку, просто капец. Там что-то строится, а мы идем вот вон ту больницу, такую красопетошную.
Уже пришли до бабушки. Вот бабушка. Скажи всем привет. Привет. Это кому? Это на YouTube я выкладываю. Вот. Пришли. Мы побыли у бабушки примерно час или два. Мы кушаем пирожки. Мы принесли бабушке, она нам отдала их. Ну, она съела. То есть нам дала. Идем уже домой. Короче, мы погуляли. Да, идем домой. Идем домой. Жарко. Наш дом уже очень близко. Вроде очень. Тут очень так жарко. Ну, просто такое ощущение, то, что сейчас лето. На самом деле сейчас не лето. Папа нам сказал танцевать, ему он даст, что он купил. Вот. И вот и тебе, и вот я. Будем печально. Пятница у нас начинается с чтения книги. Не знаю, как правильно говорится. Вот. «Дом странных детей». Но, как по мне, она очень хорошая книга. Я ее читаю уже практически 2 года, но все не доходят руки до нее, чтобы прочитать, вот прям взяться и прочитать ее. Короче, сейчас у нас время вот сколько. И я иду спать. Так что всем спокойной ночи и до завтрашнего дня. You know that I could get you more, a little more, whatever you need. But you Мы приехали в магазин, так скажем, мини-шоппинг. Тебя нашел абсолютно все, что надо мне.
И вот мое видео подошло к концу. Спасибо за просмотр. Всем пока-пока.